Под звуки государственного гимна сегодня состоялась официальная церемония закрытия межрегиональной вахты памяти «Терский рубеж-2020». Мы против терроризма и насилия. С таким лозунгом в ФОКе сельского поселения Верхние Чулуки прошли соревнования по карате. Стрельба из лука, показ скакунов и национальная кухня. Расскажем об акции «Здоровая Ингушетия» от клуба «Дикая дивизия». На телеканале «Ингушетия» время новостей. Здравствуйте. Сегодня свой профессиональный праздник отмечают работники Дорожного хозяйства России. Тружеников поздравил глава региона Махмуд-Али Калиматов. Цитата. «Благодаря вашему труду и профессионализму в республике не только ведется строительство и реконструкция автодорог, но и создаются дорожные магистрали и инженерные сооружения на уровне современных стандартов, что способствует успешному решению задач социально-экономического развития региона. Уверен, что ваш богатый опыт и ответственный подход к работе будут способствовать успешному решению всех поставленных задач и дальнейшему развитию дорожного хозяйства республики. Примите слова искренней благодарности за ваш самоотверженный труд, профессионализм и преданность делу». Официальная церемония закрытия межрегиональной вахты памяти «Терский рубеж-2020» состоялась в Троицком. Труд поисковиков сложно переоценить. Они находят, устанавливают личности и с почестями придают земле останки героев. В понедельник пройдет церемония перезахоронения найденных недавно останков воинов 40-х и открытие памятника неизвестному солдату в Малгобеке. Тему продолжит Дана Плиева. Торжественное закрытие всероссийской акции «Вахта памяти-2020» объявляется открытой. Уже по традиции звуки российского и ингушского гимнов звучат на торжественной церемонии закрытия вахты памяти. Восстановить имена неизвестных героев, отдавших жизнь за Родину – главная цель межрегиональной поисковой экспедиции «Терский рубеж-2020», стартовавшая в регионе еще в конце сентября. С безымянных могил на склонах Терского хребта подняли останки нескольких бойцов. Нами было поднято останки 11 солдат и командиров Красной Армии. Среди них есть и рядовые, есть и офицеры. К сожалению, пока установить личность ни одного пока не удалось. Над этим работаем. А так, сами экспедиции проходили при непосредственной поддержке. Это администрации города Малгобек. Ну и на месте с нами очень активно и плодотворно работали, взаимодействовали поисковики поискового отряда Республики Ингушетия «Патриот» и Юнармии Ингушетия. Почтить память павших воинов и выразить благодарность поисковикам приехали почетные гости. Среди них и имам Московской соборной мечети Марат Хазрат Аршабаев. Сегодня нас также объединяет то, что мы приехали вознести молитвы по тем воинам, которые пали за свободу, независимость нашей великой Родины. Мы всегда чтим и помним о них. Отрадно, что наши поисковики вместе с юноармейцами, молодежью, нашими военнослужащими, с представителями города активно, плодотворно работают. Дай Аллах всем здоровья, благополучия, счастья в обоих мирах. После приветственной речи религиозный деятель вручил особо отличившимся поисковикам Тагиру Игиеву и Магомеду Муружеву благодарственные грамоты от имени председателя Духовного управления мусульман России. За большой вклад в дело сохранения исторической памяти, восстановление мемориалов, установку новых памятников героям Великой Отечественной войны. Получить награду за свою миссию для Магомеда Муружева стало приятной неожиданностью. С поисковиками он познакомился в прошлом году. А в этом уже и совместно с коллегами из Чечни, Дагестана, Перми, Ростова, Ставрополя, Астрахани, Москвы и Московской области он проводил полевые работы под Малгобеком. У нас на родине остались люди, которые пропали без вести, которых ищут их родственники. Вот возможность их находить, их торжественно перезахоронять, это, считаю, очень важно. Собрать воедино обрывки истории, установить имена всех героев Великой Отечественной. Именно такую задачу ставят перед собой поисковики. Всем участникам дипломы и благодарность. И самое искреннее спасибо от собравшихся в зале. Они проводят огромнейшую работу на Малгобекских высотах. Я, честно признаться, участвовал во многих акциях именно поисковиков, но такую работу, которая проводится здесь, и та работа, которая
Те действия, которые были здесь в 1942 году, они о многом говорят. Спасибо им огромное. А молодому поколению я хочу передать такие слова. Ничто не забыто и никто не забыт. Слова благодарности поисковикам выражает еще один гость вечера – поэт, композитор и член Союза журналистов России Сергей Жилин. Я не видел войны, но я знаю, что на фронте мой дед воевал. Эти слова, как никому другому, понятны Виталию Герасименко. Могилу своего дедушки, солдата Алексея Герасименко, в его семье не могли найти на протяжении 78 лет. Узнать, где захоронен герой войны, удалось благодаря этой вахте памяти. Что сродни чуду, признается поисковик. О дедушке он знал только, что ушел на фронт в июне 42-го, погиб через месяц. В 17-м году и отец, и мама, они умерли у меня в один день, в один год, разница 49 дней. Я просто обещал, постараться найти. Но благодаря всем усилиям был найден. Поэтому мне очень приятно. За все я сердечно благодарен. В город Назрань он захоронен, где Старая крепость, по-моему, называется. Там увековечили его имя на братской могиле. Торжественное захоронение солдат на Терском хребте и открытие памятника неизвестному солдату состоится в понедельник. И пусть пока имена многих воинов покрыты неизвестностью, поисковики намерены приложить все усилия, чтобы восстановить их. Надеются, что о судьбе своих пропавших родственников узнают их семьи. Завершилась церемония минутой молчания. Дана Плеева, Рамзан Зурабов, Новости 24. Число зарегистрированных больных коронавирусом в мире приближается к 40 миллионам. Хуже всего ситуация в США и Индии, где выявлено порядка 9 и 8 миллионов инфицированных соответственно. Следом идет Бразилия. В России, по последним данным Оперштаба, уже второй раз за сутки выявили более 15 тысяч заболевших COVID-19. Лидирует в антирейтинге по-прежнему Москва. Растут цифры с каждым днем в Санкт-Петербурге, Нижегородской и Ростовской областях. На фоне этого в регионах ужесточают санитарные меры. В Ингушетии зафиксирован 51 новый случай с COVID-19. Подтвержденных диагнозов за все время 6614. 5350 человек выздоровели, 40 пациентов в реанимации, 12 из которых на ИВЛ. Обновленный административный блок, современные трибуны, освещение, спортплощадки с дорожками. Все это стадион имени Дьякова в Сунже. Спортобъект полностью отреставрировали за несколько месяцев. Над реновацией трудились лучшие дизайнеры и строители. Сейчас на стадионе можно проводить культурные и спортивно-массовые мероприятия. 10 октября он стал центром праздничных торжеств по случаю 250-летия единения Ингушетии с Россией. Сунжинский стадион до и после реконструкции в репортаже Муслима Ганиева. К нам приезжал футбольный эксперт, поставил техническое поражение 3-0 в связи с тем, что мы не могли принять на своем поле игроков. Это интервью тренера футбольной команды Сунжа записано летом 2015 года. Тогда стадион Дьякова впервые за его полувековую историю начали частично реконструировать. Данному стадиону около 60 лет. После реконструкции, я думаю, стадион еще прослужит не один десяток лет. Спортивный объект в том году обновили. Основной упор в процессе сделали на укладку нового покрытия футбольного поля, площадь которого превышает стандартные нормы, а также беговой дорожки вокруг поля длиной около 400 метров. Несмотря на отсутствие необходимых условий, стадион Дьякова продолжал играть значительную роль в спортивной жизни республики. Он неоднократно принимал районные и республиканские турниры и состязания. Здесь давали нормы ГТО, проводили чемпионаты по парашютному спорту. Впервые о необходимости полной реконструкции стадиона заговорили, когда Сунжа получила статус города. А это подразумевает изменения не только в названии, но и в инфраструктуре. Летом главой республики было принято решение провести на этом стадионе праздничное мероприятие в честь 250-летия единения Ингушетии с Россией. А городу просто был необходим большой объект, где можно проводить масштабные мероприятия. Так и началось обновление стадиона. В кратчайшие сроки строители с поставленной задачей справились. Средства на празднование были выделены президентом страны из резервного фонда. Часть из них направили на концертную программу и реставрацию стадиона.
Так выглядел стадион до реконструкции. Его состояние смело можно было назвать плачевным. После последнего ремонта минул не один год. За это время обветшали как трибуны, так и административный блок. А сейчас изменилось практически все. От старого спортивного объекта осталось разве что общее очертание. За ходом реконструкции, кроме местных жителей, следили и власти региона. А глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов лично контролировал ход работ, посещал объект, давал распоряжения по некоторым моментам. Значит, инвесторам тоже надо помогать. Вы сюда берите Криву, чтобы она там не нанимали там какого-то дизайнера, а пусть придет и поработает здесь. Самое главное, чтобы она качественно было сделано. На объекте после ремонта уложили дренаж для отвода дождевой воды, отремонтировали нижнюю часть стадиона, где появилась универсальная спортплощадка с 2 легкоатлетическими дорожками, а также полем для игры в мини-футбол и баскетбол. Дополнительно по поручению Махмуда Али Калиматова на стадионе предусмотрели площадку для стрельбы из лука, увеличили количество мест для зрителей с использованием сборно-разборной трибуны до 3500 мест. Возьми проект, посмотри там, где дренаж. А то сейчас у тебя окажется для дренажа. Дренаж учитывали, это то, что изначально с поля обычно помню систему. Мы водоотвод делаем вот как раньше здесь было запланировано. Мы просто меняем сейчас покрытие, отметки остаются те же. Административный блок, трибуны, спортивные площадки. Новую жизнь вдохнули во все уголки стадиона. Отдельное внимание нужно уделить освещению. Отныне спортивные и праздничные мероприятия можно проводить круглые сутки, благодаря прожекторам, установленным по периметру. Все светильники, все освещение, которое здесь организовано, это вот современные светодиодные источники, которые потребляют мало энергии, и освещенность гораздо у них лучше. То есть для тех, кто будет здесь соревноваться, заниматься, освещение как раз будет очень комфортно. То есть не будет их так какие-то мертвые зоны, какие-то слепящие моменты, там еще что-то вот связано с этим. Как и планировалось, 10 октября на территории стадиона провели основные праздничные мероприятия к 250-летию единения Ингушетии с Россией. В нем приняли участие почетные гости, а также звезды российской эстрады. Песни все спеты, салюты отгремели. Однако спортивная жизнь стадиона только начинается. Здесь будут проходить спортивные мероприятия республиканского значения, а жители города смогут проводить здесь свой досуг, укрепляя здоровье и дух. Муслим Ганиев, Адам Далаков, Новости 24. Мы против терроризма и насилия. С таким лозунгом в ФОКе сельского поселения Верхние Чулуки прошли соревнования по карате. Как альтернатива в противодействии идеологии экстремизма и терроризма среди ингушской молодежи. В турнире приняли участие более 200 каратистов со всей республики. Репортаж Микаила Тангиева. Перед стартом турнира лезгинкой воодушевляют спортсменов на победу. Соревнования посвящены 250-летию единения Ингушетии с Россией. В Верхние Чулуки съехались каратисты со всей республики. Перед началом гостям и зрителям демонстрируют тамасивари – умение разбивать твердые предметы, используя только руки и ноги. Это на первый взгляд кажется, что юные каратисты выполняют тяжелые удары, после чего доска разлетается на части. На самом деле все дело в упорных тренировках и максимальной концентрации на объекте. Если вот так бить, что плохо, вот эти без надо бить. Ну, техника есть, да? Да, мне тренер рассказал. А вообще какие у тебя планы в будущем дальнейшем? Ну, постараюсь где-то 25 ноября в Орле выступить на чемпионате России. Каратисты на татами обмениваются не только ударами, но и бесценным опытом. Тренировки важны, но еще важнее постоянно оттачивать свои навыки на соревнованиях. Вот и Абдуллах Чепанов пришел проверить себя. Каратист намерен уйти отсюда только с победой. У тебя выпала честь участвовать. Кто твой соперник, знаешь уже? Нет, пока что нет. Какой у тебя план на поединок? Как ты его планируешь победить? Сначала вывалить кулаками, а потом ногой ударить, ушибить двери. Ты с тренером тренировался, готовился к этим соревнованиям, да?
Да. Соревнования проводятся под лозунгом «Мы – общество против терроризма и насилия». В зале почетные гости и родители ребят, которые довольны тем, что наша молодежь в основной массе проводит время в спортивных залах. Наша цель – воспитать нашей молодежи достойное поколение ингушского народа не только для нашей республики, но и для всей нашей государственности. Мы один из субъектов Российской Федерации, вносим свою лепту и вносим свой вклад для развития нашего государства. Физическое воспитание и популяризация здорового образа жизни как один из приоритетов уберечь молодое поколение от пагубного влияния идеологии терроризма и экстремизма. В соревнованиях принимают участие порядка 250 спортсменов в 7 весовых категориях. Выбрали вид спорта карате, так как карате у нас тоже популярен в селе, даже в районе, в республике. И турнир мы провели открытый, то есть участники могут приехать со всей республики нашей. Те, кто только ждут выхода на татами, тоже времени зря не теряют. Ребята соревнуются еще в одной битве, интеллектуальной. Если карантин снова не вмешается, в спортивную жизнь региона здесь планируют организовать первенство по дзюдо, посвященное героям России, и открытый республиканский турнир по волейболу. Михаил Тангиев, Адам Далаков, Новости 24. Мир не без добрых людей, и помощь может прийти неожиданно. В этом убедилась семья Ужаховых из Назрани. Попав в серьезную аварию, глава семейства стал инвалидом. Из-за финансовых трудностей пришлось обратиться в благотворительный фонд КДЛ. Помощь в виде инвалидной коляски и бандажа не заставила себя долго ждать. Плюс капитальный ремонт дома. Эти слезы точно не признак печали. Напротив, дедушка Хаджи Мурат очень рад своим гостям. Вместо слов большой палец вверх. Единственное, что сейчас он может показать. 3 года назад мужчина, попав в страшную аварию, оказался прикован к инвалидной коляске. Вывих левого тазобедренного сустава, нарушение функций нижних конечностей. Вспоминать и тем более говорить о том страшном периоде без эмоций у его супруги Мадины Ужаховой просто не получается. Мы с тобой же поплакали, все выплакали. Помнишь в офисе, в тот день, когда ты пришла? 3 года периода реабилитации, лечебных курсов и сложнейшей операции. Трудное время, которое семья Ужаховых преодолела вместе, собрав всю волю в кулак. Но выход можно найти практически из любой ситуации. Так женщина, узнав о фонде, обратилась к ним за помощью. Мне нужен был пояс. Бандаж для поддержки тазобедренного сустава после операции моему мужу. Они организовали сбор, и в течение где-то 2 недели не прошло, они этот сбор закрыли, и пояс-бандаж, который прибыл с наличкой с девушками, оказался у нас дома. Я очень благодарна этому клубу. Прям нету просто слов, что вот так вот по-человечески относятся к нам, таким простым людям, как мы, которые нуждаемся в помощи и поддержке, и просто в добром слове. Это искорка теплоты, доброты, что ли, для таких людей, как мы. Сегодня клуб добрых людей – это большая семья, которая придет на помощь, несмотря ни на что. Поэтому сотрудники решили не ограничиваться одним благим делом. Увидев, в каких условиях живут Ужаховы, открыли экстренный сбор на приобретение строительных материалов и оплаты работников. Мы уже начали ремонт, как вы видите, мы наняли подопечных фонда, тем самым, чтобы они заработали, чтобы у них был дополнительный заработок. То есть задумка была такая, чтобы именно здесь работали наши подопечные, и чтобы мы были уверены, что работа будет сделана на совесть. Реконструкция фундамента, замена коммуникаций, наружной и внутренней отделки. Работа действительно выполняется на совесть, но благодаря доброте людей у семьи Ужаховых появилась новая печка и стиральная машина. Hans dabudж bolх odal endali uzavara vani havashta yaxu geoloji yer Hans kuchni havashta yaxay os na hadnujdu akhchin bog beydergi tsana gcho dekcho barklau ursun der reskhol lilduch dal berket dolt in berket ish mundolt uzendel ar osh hasta dog dal dog hostulshin.
Чтобы помочь дедушке Хаджимураду и другим нуждающимся, достаточно связаться с сотрудниками клуба добрых людей. И они выручат, приободрят и покажут, что расстояние не преграда, и мы не одиноки. Сейчас еще много нужно отремонтировать. Впереди кропотливая работа, но глядя на помощь этих людей, действительно можно сказать, добро существует. Хава Гагиева, Ахмед Гандаров, Новости 24. Национальная кухня, американские скакуны и ингушские всадники. В сельском поселении Средние Очелуки прошла акция «Здоровая Ингушетия», организованная конно-спортивным клубом «Дикая дивизия». Главная цель – приобщение молодежи к здоровому образу жизни и конному спорту. Как сохранить традиции и привить любовь к верховой езде, узнала Хава Гагиева. Держится в седле уверенно и без капли страха. Илес Зауров увлекся конным спортом 3 года назад. Его американский рысак может похвастаться не только своей скоростью, но и ловкостью. Всадник признается, что с появлением в его жизни коня получил не только полезную физическую нагрузку, но и четвероногого друга. Характер очень добродушный. Сейчас чуть-чуть я его погонял, поэтому чуть-чуть так трудно дышит. А так он более, как бы это сказать, красочно себя ведет. Сейчас чуть подустал просто. Сохранить традиции и привить любовь молодежи к верховой езде. Вот главная цель акции «Здоровая Ингушетия». Кабардинские, английские и ингушские породы лошадей. Чтобы посмотреть на эту красоту, съехались десятки людей со всей республики. Это не только повод научиться ладить с лошадьми, но также просто отдохнуть в хорошей компании. У нас как бы дикая дивизия, она имеет несколько секторов. Сегодняшний, то есть по районам. Малгобецкий район, Сунжицкий, Назрановский район, Жайрасский район. А сегодня эту ответственность на себя взяла, как вы видите, это уже Малгобецкий район в лице нашего брата Адама, то есть Очелукинский сектор, скажем так. И вот таким вот образом собирается практически в неделю 1 раз. Для того, чтобы молодежь была заинтересована конным спортом. Не только опытные всадники, но и начинающие. Ибрагим Мендиев пришел сюда вместе со своим отцом. Подобную акцию мальчик посещает уже во 2-й раз. Юный всадник со всей серьезностью заявляет, любовь к благородным животным перешла от предков. Когда-нибудь сам катался на лошадке? Да. Когда и как? Меня подстраховал папа, а катался я сам. Тебе было страшно? Нет. А что ты чувствовал? Какие эмоции? Я думал, что я сейчас случайно сделаю резкое движение и упаду. Ингушский народ издревле славился хорошими наездниками, а каждый уважающий себя мужчина должен был по возможности приобрести достойного коня. Поэтому таким мероприятиям особенно рады старейшины. Здесь и переносной ковер. Про любителей вольной борьбы тоже не забыли. Ребята из клуба «Чингис» демонстрируют свои спортивные навыки. А для тех, кто не пробовал себя на этом поприще раньше, зеленый цвет, лишь бы не скучали. Джабраил Барахоев не скрывает, на свежем воздухе и тренироваться полезнее. Ребята приехали, кто на лошадях, кто на машинах. С спортивного клуба мы привели ребят, они покажут мастер-класс. Тут много ребят, которые вообще не ходят на секциях. Заманим их в спортивную жизнь. Скучать тут, правда, некогда. Пока одни осваивают азы верховой езды и вольной борьбы, другие увлеклись стрельбой из лука. Любителей этого вида спорта оказалось достаточно. Очередь выстроилась немалая. 15 мишеней по 2 стрелы на каждого и 2 повторных круга. Пройти соревнования по силу не каждому. Однако для Абдулхалима Евлоева ничего невозможного нет. Мы посмотрели наши очки, и где-то у меня было 143. Я точно не знаю. Может, наш это юниор Рашид, он может занять 1-е место. Ну, я 6-е, 5-е могу занять, или 4-е. На сегодняшний день конно-спортивный клуб «Дикая дивизия» насчитывает в своих рядах более 300 человек. Всех их объединяет любовь к верховой езде и патриотизм. Ведь для джигитов сплоченность и единство – это не просто высокие слова, а смысл жизни. Хава Гагиева, Магомед Белакиев, Новости 24. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь на канале «Ингушетия».